Картина, снег, площадь, бег, разговор, фрагмент шероховатости взгляда, законченная речь прорвала себя в оконном проеме. Тарелка башни, узор нижнего неба, переходя высказывание границу, изгибая слова, меня тем, тебя тоже. Молчание — это когда нарезается морда смысла, выходя из орнамента, переходит улицу и исчезает. Пролаз, одиночество, чистка снега, мертвое что-то лежит, выползая глазами из. Кусок клюшки, поеденный белым, в провале лиц, клёкот морских глубин. Прямое действие распахнутым переулком мерзким. Выходим из подвала, выходим из подвала, выходим! Зовящий громкостью спин. Черное золото станет кладом к обеду, красное выйдет из дома, никого не спросив. Пройдемте сюда, пройдемте со мной, пройдемте. Итоговый выкрик, кафиры падают вниз.
Здравствуй, товарищ Стекло. Облезла сумерек кожа. Планета в оконной раме осталась сама с собой. Весь мир из обрывков текста. За первой пошла вторая. Пустыня прожгла паркет. Здесь камень жил ритмом шума. Подстрочник. Как паттерн мести. Блять, да оно протухло. Плесенью стонет сад, красным блюет огонь, к выходу в желтый ад вдруг поднесут ладонь. Голос убийцы чист, шаг неуклюж слегка, высосан костный мозг третьего позвонка. Нет батарей и ям, нет переходов шума, только святой бурьян пляшет под небом сюнно.
Черные маски птиц, руны в оскале камня, полоборота спиц, память зала от знамени. Thank you.
Яд, выступая из глаз, прибыл линии сна и предела, выступом желания, кодом крови, обломком смысла тобой. Самое важное – это дистанция, разговор, который не слышен, время которого не знаешь, знак, который нельзя прочесть. Дистанция – это выход и выбор, возможность не вступать, искажать. В дистанциях разрыва голоса начинают жить обработанные сочленения, вырезанные и вставленные, вложенные одно в другим, разложившимся слогом, ничто не вклинится, не сломает, ритм, гармония, четкость, вечное возвращение.
черной надежды из осины и шелка, разноцветный путь крови для слепых ягуаров. Страх исчез, растворился в дрожании иголки. Место. Неоднородность логической. Перепути, пути, править. Переводом. Слов. Реконструкция. Идей. Слов. Мир был написан змеиной шкурой. Хохотом тигра. Дорогой улитки. Фрагмент недостаточен для интерпретации.
Здравствуй, лекарство от небытия. Красный ты за оградой. Выжжена дрема, в пути земля выпила гной. Так надо. Блеск перелома, как ли скрипят, звука куски выпадают. Тайный ледовый, наш портал ад, панцирь для Бога окраин.